Все. Получилась у нас вот такая конструкция, то есть с нашим барабаном для удлинителя. Сварили, приварили ручку. Следующее, что мы сделаем, нам надо на болгарку поставить шлифовочный круг и все вот эти швы сварочные зашлифовать, чтобы, ну, при покраске у нас было все аккуратно и лишние нам не мешались и при попадании воды не откладывали. Все, сейчас мы будем на болгарку поставим круг и будем шлифовать. Гадя где?